Всем привет, вы находитесь на канале, короче говоря, и сегодня выходит City Car Driving, военная тематика, и я повезу разведгруппу на задание. Дорога будет заминирована, и мне будет помогать мой сапер, так сказать. Третий, пятый, как дорога? Третий, я пятый. Ответь, как дорога? Разминирована? Нет еще. Ждем. Принял. Так, смотри, разойдемся. Готово. Можете ехать. Понял. Так, ребят, сперва мы поедем за разведгруппой. Сильно не разгоняйтесь, есть подозрение, то, что там еще есть мины. Сейчас мы пойдем за разведгруппой. Вы пока проверяете, мы пока поедем за разведгруппой. Там дорога разминирована. Принял. Так, съездка, она идет к нам навстречу. Думаю, мы до самой базы не поедем. Вот, кажется, тут никого нет. Представьте. Я тоже чувствую. Так, всего заворачиваюсь. Так, мы забрали ребят. Третий, я пятый.
Группу забрал. Как дорога? Третий, я пятый. Группу забрал. Как дорога? Третий, а ты пятый? Третий, я пятый, ответь. Что не отвечает? Третий, я пятый, ответь. Третий, я пятый, ответь. Третий, я пятый, как дорога, ответь. А что не отвечал, помехи были? Мы искали залежи мин, где-то было под землей. Ясно. Сейчас скоро подъедем. Принял. Вот тут сидит капитан. Сейчас. Посветит. Ехай, давай. Давай. Наоборот. Что тут застряли? Ребят, ты меня сомневаешь, что я все равно нет? Третий, я пятый, сворачиваем на дорогу. Принял верно. Третий. Пятый. Ждите там, где поваленное дерево. Так точно. Третий, вижу вас. Подъехал. Принял, ждем вас. Мы подъехали. Я вас не вижу. Вы, наверное, за деревом зайдите.
деревом. Мы все обошли, стали с двух сторон этого поваленного дерева, но вас не видно. Не знаю, что за фигня. Может, мы не туда? Нет, координаты вроде бы верные. Да, верные. Что-то меня это смущает. Сейчас проеду, может, и дальше. Третий, я пятый. На выезд леса, видите? Где забор. Так точно. Так, давайте выходить. Я этих дождусь. Ну все, я вас вижу. Вы видите? Так точно, пятый, видим вас. Ну тогда возвращаемся вместе на базу. Разведгруппу я как высадил. И давайте, разворачивайтесь. Принял. Ну вот, ребят, наш ролик подходит к концу. И ставьте лайки. И следующий видос у нас будет... Мы будем забирать разведгруппу. Всем пока.